Какой главный симптом туберкулеза? Сейчас диагностировано в мире 12 миллионов человек болеет туберкулезом. Это опаснейшая болезнь. Но главным симптомом туберкулеза очень долгое время считался кашель. Вроде бы есть кашель, и это симптом туберкулеза. Но провели ученые исследования, в нем более 600 тысяч людей участвовало. Они проходили скрининг, многие диагностировали туберкулез им из многих стран мира, больше 600 тысяч людей. И только 19% имели кашель, а 80% не имели кашля, имели другие симптомы туберкулеза. Друзья, не ждите кашля, чтобы провериться на туберкулез. Это очень важно. Будьте здоровы, а мои бесплатные мастер-классы на сайте 028.uno. Приходите.